Вечер, харьковчане! Сейчас вот уже сказали, что народ Украины на самом деле действительно не может уже жить в таких условиях. А по телевизору нам пан Олейник, по-моему, с Колесниковым, да, пытаются рассказать, какие мы непонятливые, какие прекрасные законы они приняли. А на самом деле сегодня послушал очень эксперта и очень интересные выкладки вот он рассказал. Оказывается, в частности, закон о клевете, его же пытались еще принять в 2012 году. Тогда журналисты молодцы, и Лутковская, это омбудсмен, они все-таки доказали, что этот закон полностью попирает права людей, и фактически невозможно будет при этом законе ос осветлять журналистам те нарушения чиновниками, которые фактически 20 лет у нас существуют. Далее было сказано то, что значит, они требуют от нас сейчас фактически выполнять эти законы, и по телевизору, даже, кстати, по Интеру, который здесь написано Интер врет, вот есть у нас такая табличка. Действительно, по Интеру пытается говорить, что нельзя э, делать массовые акции, 15 лет тюрьмы сейчас грозит по новому закону. Я считаю, эти законы вообще нужно полностью игнорировать, потому что Правильно эксперт объяснил. Он сказал то, что, во-первых, законы, прежде чем в Верховную Раду вносятся, они должны быть рождены и в повестке дня стоять. Во-вторых, они должны рассматриваться в комитетах и в подкомитетах, и на это дается 30 дней. А некоторые из законов были зарегистрированы 16 января утром, который закон подал Кивалов. Законы, два закона, которых подали Олейников и колесников, они были зарегистрированы только 14 января. Поэтому это вот такая выкладка по-быстрому. Становится ясно, что все эти законы принимались беззаконно. Поэтому они не могут абсолютно считаться законами и нам, как народу, указывать, как нам быть. Поэтому считаю, что эти законы не могут быть приняты и уже достаточно, народ сказал этой власти, что вы не можете управлять государством, вы не умеете управлять государством и геть с нашей страны. Сколько можно не слушать свой народ? Я считаю, что это не приватизированная страна этим, этой властью, поэтому они должны просто уйти и освободить место для людей, которые морально высоки и для людей, которые будут вести Украину вперед. Спасибо. Слава Украине.